Человек с собственной гравитацией. Стас Борецкий. Своим самым сильным соперником я считаю Дениса Дорохова. Ребят, танцы из ТикТока готовы? Да, Вот так вот руки делаем. И 2 раза сюда, и потом раз. И сейчас быстро с вами будем. Потом хоп. Дорохов и ебан. Друзья, 31 декабря, весь день с 14:00 новый сезон Большого шоу. Ну это пиздец, блядь, с Новым годом, нахуй!